пожаловать в техноэкопарк Вальдемин Gómez. Son las instalaciones que tiene el Ayuntamiento de Madrid para tratar los residuos de la ciudad de Madrid. Все эти станции принадлежат мэрии Мадрида, и они служат для того, чтобы обращаться с отходами всех, которые образуются в городе Мадрид. Voy a intentar dar una visión general y muy rápida de lo que es el complejo entero. Я постараюсь сейчас очень быстро и кратко описать вам в нескольких словах наш комплекс. Aquí recibimos el residuo, lo tratamos, obtenemos energía, biocombustibles, materiales. Сюда поступают все отходы, мы с ними обращаемся, перерабатываем и получаем из этого электроэнергию и различные вторсырье. Bien, el ciudadano está obligado por ley a separar en origen, en sus casas, el residuo en 4 fracciones. По закону, как вы знаете, у нас жители обязаны разделять отходы на 4 части, на 4 фракции. Esas 4 fracciones son papel cartón, Первое – это бумага и картон, vidrio, стекло, packaging упаковка. y una cuarta fracción que llamamos resto, И четвертая фракция мы называем остатки, en la que va todo lo que no va en las otras 3 y que fundamentalmente es materia orgánica. в которую попадает все, что не попало в первые 3 части, и в основном это органическая часть. La recogida se realiza 362 días al año, Вывоз отходов осуществляется 362 дня в году en diferentes esquemas de recogida. по различным схемам. Si tienen interés, luego podemos hablar específicamente porque es clave el sistema de recogida. Если у вас будут потом вопросы, мы можем об этом поговорить отдельно, потому что это очень важная именно система, как у нас происходит сбор отходов. Esas 4 fracciones nunca se mezclan. Вот эти 4 фракции никогда между собой не смешиваются. Se recogen de forma separada y aquí en el Parque Tecnológico recibimos 3. Они всегда собираются раздельно, каждые эти 4 части, и здесь у нас в парке мы получаем 3 из них. El papel cartón se queda en la ciudad, lo recoge directamente el reciclador. Бумага и картон остаются прямо в городе, потому что им занимается отдельная компания, которая потом обрабатывает их. El vidrio lo recibimos en la planta de las dehesas, Стекло поступает у нас на эту станцию, станция называется ДСС, pero simplemente como una estación de transferencia. но это больше мусороперегрузочная станция. Hacemos un stock, una copia, una masa crítica y cuando hay suficiente cantidad, por coste económico, se llama al reciclador, lo recoge y se lo lleva. Там у нас существует некий склад, да, где накапливается все это стекло, и когда достигает необходимого количества, мы звоним в другую компанию, она приезжает и забирает. Las otras 2 fracciones, envases y fracción resto, Другие 2 фракции, это упаковка и все в одном, да, как мы сказали, se distribuyen en 3 centros de clasificación. Hoy vamos a ver uno de ellos. поступает на 3 станции, которые у нас здесь находятся. Сегодня мы посмотрим одну из них. Esos 3 centros de clasificación, mediante un proceso mecánico y manual, obtienen 3 resultados. На этих 3 заводах существует как автоматическая сортировка, так и ручная, и добиваемся мы следующие результаты этим. El primer resultado son materiales clasificados que se venden a los recicladores. Первый результат – это мы получаем вторсырье, да, это материалы, которые мы позже можем перерабатывать и отправлять в другие компании, которые занимаются переработкой. El segundo resultado es materia orgánica, Второй результат – это органику мы выделяем, que enviamos a unas plantas de biometanización, de digestión anaerobia, para которые obtener мы biogás. отправляем на станцию биометанизации, где позже получаем биогаз. Y el tercer resultado son rechazos del proceso de clasificación que pueden tener 2 destinos. И третья часть у нас остаются так называемые хвосты, которые мы потом можем направить в 2 части. Si esos rechazos tienen energía, poder calorífico, se envían a la planta de valorización energética, que hoy vamos a ver. Eso es. То есть, если эти хвосты имеют хорошую теплоспособность, мы направляем в мусоросжигающий завод, который у нас находится под цифрой 9. Si no tienen ese poder calorífico, se envían al vertedero. И остаток мы направляем на полигон, если мы не можем получить из этого. Ese es básicamente el ciclo de los materiales. Вот это полный цикл, да, с которым мы работаем на этом заводе. Vamos a centrarnos ahora en el biogás de las digestiones anaerobias. Сейчас бы мне хотелось остановиться поподробнее на части биогаза получения на станции по биометанизации. Ese biogás contiene, entre otras trazas de gas, un porcentaje de metano de aproximadamente un 60-65%.
Вот в составе биогаза у нас получается 60-65% биогаза из всего. Нет, содержание метана. Метана. 60-65%. La producción de biogás anual es aproximadamente unos 30 millones de normal metro cúbico. 30 миллионов на кубический метр у нас получение производства биогаза. Parte de esa producción de biogás se está enviando a una planta de upgrading. Часть из них мы направляем на другую станцию, номер 4. En la que básicamente tratamos el biogás para convertirlo en un gas natural y poder ser inyectado en una red de transporte, en un gasoducto. И там мы работаем, чтобы получить натуральный газ, да, чтобы потом он был в газодук, да, природный газ. Газ загрязненный, да? Там содержание метана низкое, поэтому они его обогащают и потом уже сдают все, как обычный природный газ. Обычный газ. Volviendo hacia atrás en el proceso. Если мы вернемся снова к нашему процессу. Y centrándonos en los rechazos que tienen esa valorización energética. И говорим о тех хвостах, которые у нас остаются с возможностью получения son enviados a la planta de incineración. Которые мы направляем на завод по мусоросжиганию. Esa planta de incineración, como la vamos a ver luego, cuento muy rápidamente qué hace. Эта станция, мы потом тоже ее посмотрим, я очень быстро расскажу, что мы там делаем. Su función básicamente es recibir esos rechazos del proceso de clasificación y valorizarlos energéticamente, extraerles la energía. Функция самая главная, это то, что мы получаем из этих хвостов электроэнергию. La tecnología elegida son hornos de incineración. Технология у нас печи для сжигания там находится. De lecho fluidizado. Кипящем слое. La idea. Кипящий слой. La idea es, bueno, el resultado es una instalación muy delicada, pero con un rendimiento muy alto. Ну, реализация, конечно, это такой специфический завод, скажем, но у нас очень высокие результаты там хорошие получаются. La potencia son 29 megavatios. 29 мегаватт мощность. Y durante el año 2014 fue capaz de producir unos 120.000 megavatios hora año. 100-200 мегаватт в час в год мы получали в 2014 году вот на этой станции. Нет, 29 мегаватт в час. En total, en año, ¿cuánto? 120.000 megavatios hora año. 120 тысяч мегаватт. Ну да, 29 мегаватт в час. Да, 120 тысяч. Un tercio de esa cantidad lo consume la propia planta. Третья часть этой энергии использует сам завод. Y dos tercios son vendidos. И 2/3 мы продаем. А какой объем получает хвостов и ¿Qué volumen de rechazos llegan ahí? мощности? La planta está diseñada para poder tratar unas 300.000 toneladas de rechazo, de RDF. Рассчитано где-то на 300 тысяч тонн. Sí, да. Хвостов? Al año. Хвостов РДФ, да. Si no recuerdo mal, unas 260.000 toneladas de residuo. И если я правильно сейчас помню, где-то 260 тысяч тонн. Con esas 260.000 toneladas de RDF producimos 120.000 megavatios hora. И вот с этим количеством мы получили 120 тысяч мегаватт в год. ¿Vale? В среднем 29 в час, да? O sea, 29 a la hora, más o menos. Más o menos. Примерно. Сколько дней работает? ¿Cuántos días funciona? Закрывается на... Останавливается? No, nunca se para. Никогда не останавливается. Печь одну останавливают, ремонтируют вторую. Se para un horno y luego se repara o como... Las paradas se realizan en verano porque cae la producción de residuo. Остановки делаются летом, потому что снижается уровень отходов, количество отходов. Y siempre hay dos hornos funcionando. И у нас se para uno всегда. Останавливаем одну, да, y se van simultaneando. Под технологический цикл очень. Sí, es como... Понятно. Хорошо. Дальше. La particularidad del año 2014, 2013, 2012 es que la crisis económica ha hecho caer la producción de residuo. Да, и особенность еще в том, что в 2012, 2013, 2014 года у нас был спад отходов, потому что кризис. Y eso nos ha hecho сразу отходов меньше, да, стало? No usar toda la potencia. И поэтому мы используем не на всю мощность. ¿Vale?
Хорошо. Estamos casi cerrando el ciclo energético. Вот здесь у нас практически закрывается полный энергетический цикл. El ciclo energético se cierra Энергетический цикл закрывается con este vertedero вот y этим este otro. полигоном ¿Vale? и другим полигоном. Volvemos de nuevo hacia atrás Снова сейчас вернемся назад y nos fijamos en los rechazos que no tienen ese poder calorífico, и остановимся на тех хвостах, которые мы не можем сжигать, которые не имеют, que van al vertedero. которые потом поступают на полигон. Este vertedero se explota en celdas Этот полигон разделен на клетки, да? Ячейки. Ячейки, На да. карте. y cada una de las celdas se desgasifica. И каждая из них мы делаем дезгазификацию. Ну, Выбираем газ. бурите и берете газ. Сейчас Esto nos permite, ahora voy a explicar cómo se hace la desgasificación. Да, я потом еще расскажу об этом. Esto nos permite, antes de llenar el vaso, Это нам позволяет до того, как мы наполним poder tener un rendimiento energético. полностью полигон, получать уже от этого тоже энергию. La carga orgánica que está recibiendo este vertedero es mucho menor que la carga que recibió este otro vertedero. Вот en el periodo de техническая часть, funcionamiento. которая поступает на этот полигон, она намного меньше, чем поступает на второй заложение концентрации. Имеется в Su виду, это capacidad- новый, а тот старый. Este es el nuevo. Este es el nuevo que estamos explotando ahora mismo. То есть это у них новый И el полигон, otro а ya тут está закрыт. Sí. sellado. Ahora vamos a А explicar тут уже esta. закрыт. Вот второй. Какая площадь комплекса? El espacio, ¿cuánto? 280 hectáreas. 280 гектаров. 7 centros de tratamiento. 7 центров Es un по sistema обращению с integrado. отходами. Это интегральная система. Lo más caro de lo que estamos hablando, que ahora hablaremos de cifras económicas, Потом мы позже поговорим еще об экономической части. Es Но la вот logística. Самое дорогое всего из этого – это логистика, el transporte. транспорт. Доставка отходов, сбор и доставка. Транспортировка отходов? Sí, transporte Del residuo. residuos. La ventaja que tenemos aquí es que todos los centros están Но плюс en что? 2-3 kilómetros de distancia. Вот здесь большое преимущество вот этого центра, что все станции располагаются максимум 2-3 километра. Y creo que ahora es importante que está Sí, es muy importante que está verde. reciben los residuos de otras partes. De una ciudad que está muy cerca de aquí, por temas también logísticos, por precio, por Да, coste. но из одного еще города, который Арганда. находится рядом с Мадридом, Арганда. Потому что просто Самое большое плечо сколько километров? El espacio, имеется в виду от La distancia máxima de transporte de desde transporte. Madrid 14 kilómetros. 14 14 километров. 14 километров. es un tema interesante. Mucho. Siempre Ahora- les estoy explicando que si distancia entre el centro y entre la ciudad y el vertedero, centro de tratamiento, es superior a 15 kilómetros, ya no es rentable. Por eso, Es muy caro. Muy Si caro. eso se confirma, Не может быть mejor такое que плечо. Ahora explico, ahora voy a explicar cuentas. Sí, Ahora sí, sí. veremos Sí, el coste. Сейчас он Он объяснит говорит, немножко сейчас объяснит, логистику, почему. я его попросил. Es un tema muy importante. Это, говорит, очень важная тема. Bien, voy a terminar de cerrar toda la explicación Я сейчас y закончу luego ya vamos вот a это объяснение главное, и позже мы tema administrativo y económico. идем к административной части и к экономической. Bien, como estaba diciendo, en un año seremos capaces de realizar un aprovechamiento energético del biogás de este vertedero. Как я уже сказал, за один год мы получили достаточное количество Eso hará autosuficiente a esta planta, que podrá alimentarse de esa producción de energía eléctrica y también podrá exportar una parte de То есть esa, вот de esa ту электроэнергию, которую мы получаем из этого полигона, у нас идет на обслуживание полностью станции и еще и на продажу. Bien. Esta mancha verde es un antiguo vertedero. Вот зеленым у нас изображен старый полигон. 110 hectáreas, 24 millones de 110 toneladas de residuo. гектаров, 24 millones de toneladas de residuo. 24 миллиона тонн. Отходов захоронено. Почти миллион. 10 раз больше. может. Estuvo operativo desde el año 78 hasta el año 2000. С 1978 года до 2000 он работает. En el año 2000 se inició un proceso de sellado, desgasificación y recuperación paisajística de la superficie. Вот в 2000 году уже начали, значит, дезгазификацию, закрытие полигона, да, и уже его облагораживание. Рекультивация. Да, рекультивация. El proyecto duró 3 años. Проект длился 3 года. Básicamente,
Básicamente lo que se hizo fue perforar la masa de residuos con pozos. Мы перфорировали массу всех отходов, скажем, с отверстиями. Y aprovechar la forma natural que tiene la materia orgánica en esa descomposición de producir biogás. И использовали вот эти свойства органики для получения биогаза. Esos pozos son anillos de hormigón perforados con agujeros. Значит, они бурят скважины, затем туда загоняют эти колонны, да, с перфорированными, это колонны бетонные, да, с перфорированными отверстиями, для того, чтобы обеспечить поступление. Метан, коллектор делают, забирают газ. Exacto, el metano se está descomponiendo y busca una salida. Encuentra la salida en los pozos, se acumula, el pozo tiene un sensor. Cuando se llega a una concentración adecuada, se extrae esa columna de aire que contiene biogás. Todo ese biogás se concentra y se trata previamente a ser quemado en una planta de cogeneración, que es la número 3. Значит, в любом случае они сначала накапливают в емкостях этот биогаз, потому что это же не чистый метан, да? Он в том числе и содержит и воздух, и другие загрязнители. И здесь они его производят его до очистку и последующее сжигание. А потом они его в трубу. Там два варианта. Ну, первое, они для себя, да, производят электроэнергию или передают, сдают. Básicamente se usa el biogás como combustible para 8 motores que están conectados con alternadores que producen energía eléctrica. Los gases de escape se aprovechan en un ciclo combinado, en un ciclo de cola. Básicamente, los gases de escape están calientes, los llevamos a un boiler que produce vapor. Ese vapor lo llevamos a una turbina y producimos más energía eléctrica. Se aumenta el rendimiento de la planta en un 10%, 11%. Значит, ну и кроме того, уже сами выхлопные газы, учитывая, что у них высокая температура, они их используют для подогрева бойлера. Бойлер производит пар, и затем стоит турбина, которая крутит пар. 10% они закольцевали вообще. Не, ну они биогазу так закольцевали цикл. Se combine. 67 мегаватт в год. Маленький. 67.000 megavatios por año de producción en 2014. В год, в 2014 году. Ну, она в 2 раза меньше, она где-то 10-12 мегаватт дает. Como 10-12 megavatios a la hora. Sí, la instalación tiene una potencia de 19 megavatios. 19 он говорит, примерно. 19 мегаватт в час. Sí, megavatios a la hora. Так, где-то 30. А и 30? 29 y 19. La potencia nominal. 50 мегаватт. Conjuntamente 50. Sí, aproximadamente. Примерно, да, 50. Entre las dos producen... 50 мегаватт это больно. Основная 470 пиковая нагрузка. 50 мегаватт это одна. Ну, нормально, 1 микрорайончик можно закрывать. Да, 10%. А если еще брать с Караганды? Караганда плечо большое. Entre las dos producen aproximadamente unos 200.000 megavatios por año, que es... 200.000. 200 тысяч мегаватт производят совместно, где-то в год, примерно. Electricidad suficiente То есть это достаточная электроэнергия, para encender las farolas, toda la... чтобы обеспечить полностью освещение, semáforos, etcétера, de la ciudad de Madrid durante un año. светофоры, освещение в городе Мадрида в течение года. Но ее стоимость этого мегаватта. Pero el precio de este megavatio, Claro, esa es la segunda parte. no, это вторая часть. Porque el megavatio que nosotros exportamos es caro. Потому что мегаватт, который мы продаем, дорогой. Дорогой мегаватт. El mercado eléctrico en España es un mercado regulado. Но у нас регулирован этот рынок, Y se define el precio del megavatio и определяется цена мегаватта por el gobierno. Правительством. En 2012, creo recordar, 2012 se году eliminaron unas primas a la producción de electricidad mediante fuentes renovables, que es el caso. como primas, Primas.
Nuestro megavatio es mucho más caro que el que produce una energía nuclear, Ну, у una них central мегаватт nuclear. Дороже, да, чем даже если Чем это ядерная. ядерная. Para compensar y fomentar Ну, el чтобы uso de energías компенсировать- renovables, el ну, gobierno чтобы prima. компенсировать, да, правительство То есть он говорит помогает. о том, что за каждый киловатт они получают бонус, то есть надбавку. Ну, как Как у нас, Да, да, да. у нас как тоже альтернативная 4 тенге электроэнергия. за зеленую энергию. Ну, Альтернативная. правительство Ese обязано cambio, платить. Если- Cambio de... Да, ese да, cambio de normativa специально. Если мы будем, нам будет. ha provocado que estemos revisando las fórmulas financieras de todas estas plantas. Она считается у них green energy, вот это все. Esto se considera como energía verde Se consideraba hasta 2012. до 2012 года, да. Было green energy. Ага. Сейчас Desde ¿Y ahora? 2012 nuestros megavatios compiten de igual a igual con el megavatio de una nuclear, de una hidroeléctrica. А сейчас мы на таких же Y eso условиях quiere decir que с энергией как tenemos que ядерной. aplazar amortización de la inversión gracias a que el Estado les ha quitado Eso la es. bonificación. El diseño de las fórmulas financieras estaba con ese concepto. Lo quitan y ahora hay que... Он говорит, что в 2012 году правительство отменило вот эти субсидии за зеленую энергию. Они вынуждены были пересмотреть весь финансовый план и сроки амортизации инвестиций. У них поплыло все. То есть они получают сейчас меньший доход. я понял. Pero eso es una situación normativa aquí en España. Но это нормативы, До которые 12 существуют было, в да? Испании. Потом убрали. Здесь когда начался кризис? Важно, чтобы это Здесь вот любопытно. Я вот этого не знал, потому что я слышал, что правительство сохраняло субсидии для тех проектов, которые уже одобрены и работают. Дедушкина оговорка, то, что называется. Mire, según los datos que yo tenía, que el Estado español mantenía la bonificación para los proyectos ya aprobados y funcionando. Con excepciones. Con С excepciones. исключениями просто. ¿Y por qué esa excepción tan rara? Si el biogás proviene de un vertedero, Sí. no está primado, no está bonificado. Si el biogás proviene de biometanización, está bonificado. Тоже Curioso, интересно. ¿verdad? Если Слушай, здесь гораздо интереснее. Я ему задал этот вопрос. Он говорит, да, ты прав, в общем, не существует исключения. То есть биогаз, который производит полигон, он не получает надбавку. А биогаз, который производит метанизация, он получает. У нас вообще не предусмотрен Биогаз? не биогаз, этот Электроэнергия по получению с органики? Есть у нас. биогаз. Биогазовые установки у нас есть. У нас сейчас их нет. У нас квоту выделили 50 мегаватт в час. 50 мегаватт. На биогазовые Вот, установки. нет, всего 50 мегаватт. Самая Вот, практика, да. надо понять. Но сейчас на биогаз только использовано 10 мегаватт. Нет, я на имею в сельском виду, хозяйстве. что у нас в зеленую энергетику тоже не вошло. Во что? Нет, сжигание не вошло. А сжигание? Сжигание, да. А у Сжигание них это проблема. сжигание у них Вот. в энергетику входило или нет? la incineración formaba parte de la energía verde o no? Sí. Да. Sí, porque Зеленую provenía de la incineración de residuos. Вот Да, вы же потому что сжигание из отходов именно получалось, уменьшение поэтому- объемов отходов, именно То есть, поэтому... еще раз, да, инсинерация являлась частью зеленой O sea, энергетики и датировалась incineración правительством. era también la parte de la energía verde y también tenía las ayudas Estaba del bonificado. gobierno, ¿verdad? No Estaba tanto, bonificado. pero tenía una bonificación. Может быть, не в таком высоком количестве, но тоже имело поддержку. Тоже нормально, конечно. Ну, это Можно мы нам как раз с Аксамбиевым, когда сидели, вот, Кемаль, я с Аксамбиевым, я Танин сказал, что это надо включать. Es una cuestión interesante porque Это говорит интересный вопрос, Это почему интересно. Для en нас nuestra estrategia tenemos dos puntos a nuestro favor. у нас в нашей стратегии, значит, два пункта позитивных. Uno, la negociación con el Ministerio de Industria español para que califique el biogás de los vertederos como el biogás de biometanización. Первое, значит, что мы работаем с Министерством промышленности, чтобы они тоже считали вот тут биогаз, который Биогаз получается полигона с полигона, равнозначным биогазу метанизации. En esas conversaciones, la producción de biogás del vertedero está cayendo.
la capacidad de producción de biogás cae con el tiempo. Потому что со временем производство газа здесь падает. То есть, учитывая, что на полигоне больше нет захоронений, естественно, процесс затухает. И наступает какой-то момент, когда уже экономически становится это неинтересно получать. En ese momento la inversión realizada, и поэтому в этот момент инвестиции, которые уже были сделаны, si no tuviéramos otra fuente de biogás, если бы у нас не было другого какого-то места, где мы получали биогаз, nuestra ventaja es que las digestiones anaerobias están produciendo un excedente de biogás. На наших станциях анаэробного сбраживания получается хороший биогаз очень. En ese primer punto de esa estrategia está desviar parte del flujo que no puede tratar esta planta por capacidad a la cogeneración. Значит, поэтому они планируют следующее. У них сейчас при метанизации даже идет избыточное производство газа, да, направлять на очистку и сдачу, да, а часть биогаза направить непосредственно на производство электроэнергии, продавать уже электроэнергию. Como segundo punto de la estrategia, и как вторая часть нашей стратегии, está que el Estado español todavía no ha traspuesto la Directiva Europea de Energías Renovables. Bueno, a ver si es capaz de explicarlo, si no lo explico. Брюссель издает директиву, касающуюся возобновляемой энергетики. В Испании, к сожалению, эта директива еще не изложена в национальном законодательстве. То есть в Евросоюзе каждое государство должно директиву затем переложить в национальное законодательство. Да. En esa directiva hay un apoyo directo a las energías de fuentes renovables, entre las que está todo el biogás producido procedente de los residuos. Между которой там находится как раз вот получение биогаза из отходов. А мы так и будем делать. Кстати, обратите внимание, он же представитель Акимата. Это не УРБАСЭ. Да, я понял. Ну, управляет вот этим комплексом. Не, комплексом же управляет УРБАСЭ. УРБАСЭ. Они ему сдали на условиях тендера, передали. Но в любом случае, да, они комплекс. Окей. Con eso habríamos cerrado ya el ciclo de materiales y el energético. С этим у нас заканчивается уже цикл по обращению с отходами, энергетический тоже цикл. Y acabamos de poner de manifiesto la ventaja que es tener todas las instalaciones concentradas en un mismo sitio. Вот, как я уже сказала, конечно, большим преимуществом является то, что все у нас станции находятся в одном и том же месте. La vigilancia ambiental es una constante y una norma. Потому что надо постоянно следить за уровнем окружающей среды, как выполняется. Hay un programa de vigilancia ambiental que controla emisiones. У нас есть программа, которая регулярно контролирует все выбросы воздуха. Emisiones, agua, suelo. Выбросы, воду, землю, все. Постоянный контроль. Coste. Стоимость. Самое The интересное. big question. Самое интересное. Poner en marcha todo el complejo Запустить полностью весь этот комплекс cuesta aproximadamente al año unos 70 millones de euros. 70 миллионов евро. Затраты в год. Да, в год. Вот, затраты в год на этот комплекс. El coste por tonelada aproximadamente depende del tratamiento. Зависит, конечно, потом от того, как мы будем, что мы будем делать с этим отходом. De esta manera los costes en algunos casos van en cascada. И поэтому затраты здесь в зависимости от технологий применяемые, они разные, поэтому они каскадом расположены. Lo más barato es vertedero. Самое дешевое это полигон. Как мы вчера говорили. Pero es un problema Но это проблема. muy grande. Большая проблема. В чем проблема? ¿Por qué? Un vertedero es una superficie muy grande Полигон это очень большое пространство, большая территория, que al ser tapada, al ser sellada, está produciendo biogás. в которой так или иначе будет получаться биогаз, потому что Eso es когда он como будет inflar un закрыт. globo. То есть это когда ты надуваешь, как будто шар раздувается, Necesitas desgasificar. и тебе надо делать дезгасификацию. Esa desgasificación tiene que ser controlada. И Necesitas этот процесс vigilar должен быть контролирован. el vertedero.
надо контролировать постоянно. Y esa vigilancia no es un año, ni dos, ni tres. Это не 1 год, не 2, не 3. Son décadas. Это десятки лет. Estamos obligados a vigilar los vertederos durante décadas hasta que se considere que la instalación está muerta. Мы обязаны контролировать полностью вот эти полигоны десятки лет, пока мы не убедимся в том, что уже все полигон не умер. образуется. Полигон умер, не производит больше биогаз. Producción de lixiviados. И еще производство фильтрат. Отдельная тема. Hay que hacer operaciones de drenaje e impermeabilización. Первое, естественно, при строительстве полигона необходимо соблюдать все нормы относительно изоляции блока. Esos lixiviados hay que Второе, создать систему дренажа фильтратов. extraerlos, tratarlos y depurarlos. И затем этот фильтрат нужно удалить, накопить и очистить. Сбросить, да? То есть начальный процесс, казалось бы, очень дешевый. Да? Засыпал и забыл. А оказывается, забыть нельзя. Olores, Запахи. otro impacto. Это тоже надо иметь в виду. Emisiones de Выбросы metano, метана. que es 22 veces más agresivo que el CO2 А в 22 раза превышает para el calentamiento газ, global. то есть, да, общего потепления климата. По вредности. По вредности. 22 раза хуже. Хуже, чем Более CO2. агрессивно. Y sobre todo, para una ciudad, Вот у нас проблема. И особенно надо иметь в виду, ahora, si él trabaja para el ayuntamiento, le interesa esto. Он идет, На самом деле, Это еще объем надо, огромный. да? para una ciudad, парниковый эффект, да, дает. Sobre todo para una ciudad, es bloquear 87 hectáreas, en este caso, de suelo durante años. No puedes hacer nada самое главное, encima. что должен понимать город, что в течение многих лет мы блокируем вот эту огромную территорию 87 гектаров. No se pueden hacer desarrollos urbanísticos de ningún tipo, nada. Нельзя развивать ни город при этом, не расширять, ничего, то есть блокировать. En el caso de Madrid es un problema porque Madrid no tiene suelo para crecer. В случае Мадрида у нас нет территории, куда Мадрид мы не можем резиновый. разрастаться. Просто Да, дальше да. нет. Para nosotros es Да, мы un тоже придем к этому. punto muy débil. Для нас это слабая часть вот в этом смысле. Por eso en casi todos los sistemas de gestión, Поэтому практически во всех системах обращения с отходами, como procesos finales как финальный процесс, de tratamiento de residuos, tiene que haber una incineración y обязательно должна un быть vertedero. станция по сжиганию и полигон. Teniendo en cuenta que sigue siendo lo más barato Потому что, как мы уже сказали, все равно он дешевле всего получается. Все равно нужен. Europa В Европе no quiere vertederos. не хотят иметь полигон. Nos está llevando hacia unos objetivos en el año 2020 y 2030 Они нам делают такие цели на 2020-2030 годы, que probablemente eliminarán что, la возможно, existencia de они vertederos. Вообще не будет. Вынуждены будут вынуждены закрыть будут вообще. закрыть их. Да. Y hay que buscar alternativas, И надо будет искать Sostenibles. альтернативы, no solamente medioambientales, sino económicas. не только связанные с окружающей средой, но и Y todo экономически indica интересные. que la incineración es esa alternativa por el momento, Потому что сжигание это вот альтернатива на настоящий момент. probada. Больше ничего нет пока. Porque aparte de incineración no hay nada. А как хорошо начиналось. Вызываем в Москву. Hay muchas tecnologías, Есть много технологий, pero a una escala grande но, скажем, в большом масштабе. estamos hablando que Madrid ciudad está produciendo 1.200.000 toneladas de residuo al año. Мы говорим, что в Мадриде образуется 1.200.000 отходов в год. Esos son unas 3.400 toneladas diarias Это de residuo. 3400 тонн в день Не, отходов. ровно в 3 раза больше, чем Tecnologías como desgasificación, syngas, pirólisis, etcétera, все мы знаем. están probadas Синтез газа. en escala muy pequeña. Другие технологии используются в меньших Он объемах. говорит, меньше, что чем- да, мы знаем и другие технологии, но они все мало применимы. И пиролиз, и
La ventaja de la incineración con recuperación energética es precisamente esa, la valorización del residuo. Плюс в том, что у нас есть мусоросжигающий завод, это в том, что мы получаем отходы, электроэнергию из отходов. En este caso, la normativa europea es muy estricta y establece que el rendimiento energético de una planta que sea calificada como de valorización, no incineración solo, tiene que superar el 60%. Ну, то есть на выходе более 60% электроэнергии должны получать. Este es uno de los casos. Обязательно по директиве. Значит, вот у Ольги не слышно, но по идее, да, оно очень редко использует слово «сжигание». Они вот сейчас прибегают к эвфемизму. Энергетическое, использование энергетического потенциала. Чтобы не говорить прямо «сжигание», да, а именно. Sin embargo, la incineración es cara. Ну, хотя мы понимаем, что сжигание дорого. Y hay que mantener también un control muy estricto sobre las emisiones. И обязательно надо контролировать тоже выбросы регулярно. Lo explicaremos en la planta de incineración. Мы это объясним, когда пойдем смотреть станцию. ¿Vale? Vale. Solamente un apunte. Да, еще последний момент. Hemos hablado de 70 millones, que es el tratamiento de los residuos. Мы говорили о том, что 70 миллионов это обслуживание стоит ежегодно. Y he dicho que la logística de los residuos es más cara. И я сказал, что логистика дороже у нас получается. El contrato o los contratos que tenemos de recogida Договор на вывоз отходов, del который residuo, у нас есть, que implica todos los esquemas de recogida que tenemos en la ciudad que nos traen el residuo Valdemingome, это охватывает все схемы сбора отходов, которые приходят к нам на станцию. le suponen a la ciudad 115 millones de euros anuales. 115 миллионов евро в год. Casi 2 veces el tratamiento. Это почти в 2 раза Дорого, больше, дороже, чем чем обслуживание. переработка сырья. То есть его транспортировка, сбор и Да, транспортировка. да. Recogida y transporte. Sí. Eso es. Да. Ну да. Понятно. Вообще здесь, значит, Схемы. исходит из чего? Если расстояние до переработки или до полигона составляет более 15 километров, это уже много. А у нас Я не Estamos думаю, terminando, что Ваня. самое большое плечо 15 километров. Не может быть такого. Да, мне тоже кажется. Это неправда. Нет, ну, Давай еще раз. 14. он считает от El centro, la Puerta del Sol está a 14 kilómetros. Но не сбор, не плечо, собственно говоря, сбор. 14. Здесь близко. Пуэрто-дель-Соль 14 километров. Отсюда до суда 14 километров. У нас бывает плечо 22 километра. У нас вообще мы 10 считали, kilómetros. мы считали до завода 10 У нас вообще километров. идеально. У нас 140, Плечо. Ellos, 120. ellos que están empezando, si se plantean hacer una biometanización, pueden usar ese biogás para alimentar a los camiones de recogida. Начинают сжирать деньги, да? Тогда Nosotros lo hacemos, no con este biogás, pero se usan gas. Он говорит, что биогаз, который получается, также можно использовать как топливо для грузовиков, ну, для мусороуборных машин, да, которые Los camiones de recogida de Madrid se mueven con gas. это делать, вот это можно учить. Это будем делать. Заранее. Это важно. Sí, es importante eso lo vamos a hacer. Потом здесь надо учитывать, что тут социальные вопросы у них постоянно проблемы вот с этими компаниями, которые сбором занимаются. Si están diseñando Улучшение условий постоянно. Si están diseñando una estrategia de ciudad, Если вы сейчас занимаетесь стратегией развития города, Программу делаем. es muy importante saber qué es lo que quieren hacer, очень el важно objetivo final. знать итоговую цель. Digo esto por lo siguiente. Я почему об этом говорю, конечно. ¿Es necesario hacer una clasificación previa de los residuos para obtener materiales? Необходимо ли делать первичную сортировку, чтобы получать из этого вторсырье? ¿Los materiales que voy a separar tienen mercado? Материалы, которые я буду выделять, есть рынок для этого, для продажи? Porque el esfuerzo de la separación, más o menos, es de unos 40 euros por tonelada. Потому что 40 euros por tonelada. У них составляет порядка 40 евро на тонну. Вот мы думаем, у нас раздельного Estamos сбора pensando нет. porque no tenemos la recogida selectiva, У нас все вместе. porque va todo en uno.
Todavía no existe. No existe. Но мы вот сейчас и Esa es хотим otra pregunta que hay que hacer. хорошее принять решение. Queremos tomar la decisión buena. Нам все это в инсинерацию направляется. Tenemos que enviar todo en uno a la planta de incineración. Или наладить сортировочный процесс, часть направлять в биогазовые установки. O hacer una parte para triaje y de ahí llevar la parte orgánica a la planta de biometanización. То есть сейчас работаем над этим, Ahora хотим estamos привлечь pensando, консультантов, чтобы porque это определить. queremos invitar a los consultantes que nos podrían gestionar Всю систему. todo Ну el и sistema. очень важно вот то, что вы Es muy сказали, importante логистика lo que ha сбора. dicho, que la logística de recogida es muy importante. Muy cara y muy importante porque Очень важно, очень дорого, да. define el input del sistema. Потому что Si el выход input no es будет bueno, зависеть. el sistema no funciona. Да, если Логистика хорошая, да. да, То система если- будет хорошо работать. да, да, и наоборот. Сейчас логистика у нас такая, мы прорабатываем. Sí, estamos trabajando Хотим con logística умные también, контейнеры porque посмотреть, queremos чтобы poner los contenedores inteligentes, наполняемость smart, eso регулировали. sí, para regular el nivel de los residuos y lo demás. Sí, estamos pensando. Hay muchos sistemas de recogida, casi tantos como ciudades. Есть столько же способов сбора отходов, так же, как и Ninguno es количество perfecto городов. ni ninguno И es malo. нельзя сказать, что какой-то идеальный, какой-то плохой. Solamente es bueno el que funciona Хороший тот, который работает. Экономика. y que tiene un equilibrio económico. Да, и чтобы был экономически интересно. No hay plantas de transferencia, la recogida es 24 horas. Ну, сбор у нас 24 Continuamente. часа постоянно осуществляется. Есть заглушение. Там sociedad ya existe, ya han hecho также всё есть, el primer paso. У нас же Existe тоже una non-stop. planta de 3 раза в день clasificación собирают. А manual если se recogen 3 de veces al 200 día. 3 раза в день. Desde ciudades que recogen la materia orgánica un día, los envases otro día, el papel cartón otro día. Начиная от того, У нас когда нет города, селективного сбора. да, выделяют один день, я говорю, для каждого сбора отходов. Нету Y eso селективного сбора. Sí, obliga, pero ellos como no tienen la recogida, digamos, Bien. la selección de los para residuos. implantar una recogida selectiva hay que educar a la población. Чтобы ввести раздельный сбор Y hay que empezar отходов, ahí. необходимо No, aquí hay otra работать с cosa. народом и объяснять. Recogido todo en uno es mucho más rentable, Детсад. menos costes, porque hay que crear un parque de coches, camiones. сейчас посмотрим, как раз. Стоп. Здесь, Сейчас уже Европа. чтобы вы понимали, да, вот создание селективного сбора тут же предполагает создание отдельного парка машин для сбора отдельных видов. Не, у То нас есть затраты, с одной стороны, вроде меньше, а с другой стороны, они у тебя возрастают. Но у нас в пилотном проекте есть. Мы левый берег поставили. Селективный сбор. Si yo tuviera que empezar de cero, Если бы я должен был начать с нуля, con gente que no está acostumbrada a hacer esa separación en origen, с людьми, которые не привыкли разделять мусор у себя дома, yo iría únicamente a dos fracciones. я бы сделал 2 фракции. Seco, húmedo. Первое, Сухое, мокрое. Ni влажное. siquiera orgánico o no И orgánico, даже seco не y органика, húmedo. не органика, просто сухое и влажное. Con esa idea la gente clasifica, Пищевые и У другое. нас такого нет, мы все завязываем. У нас все равно все. diseñaría mi sistema para que de recogida, que no tendría tanto coste como una multifracción, mi sistema de tratamiento para eso. Шлак завозим. И он как раз Собак и завозят. прав, потому что создание, разделение на много фракций предполагает дополнительные затраты. Машины в 4 раза Да, разные конечно, машины. конечно. Y generaría un programa de educación. Todas estas instalaciones están diseñadas en ese programa de educación. Но мы будем сейчас думать, как делать. Sí, lo van a pensar cómo van a hacer. Son muchos planos. Hay un plano social, Есть у нас разный план. Есть социальный план, hay un plano técnico, есть технический план, hay un plano económico, есть экономический план, un plano urbanístico урбанистический городской план y un plano educacional. и образовательный план. В 2013 году Todo eso tiene que ser consciente. Все это надо иметь принимать во внимание, когда мы говорим. De todos modos, estamos acostumbrados a colaborar con ciudades de todo el mundo. Si necesitan Но ayuda, мы вообще привыкли работать с городами, с разными странами, поэтому если вам нужна будет помощь, то мы готовы.
котором мы говорили. Биогаз. Con el biogás. Газ натуральный. Da igual, Ну, не важно. el biogás lo inyectamos en la red. Мы же не включаем биогаз везде. Понял. Incluso puede ser este, Мы можем использовать здесь или в другом. pero se puede generar una instalación específica Но можно сделать специальный завод, специальную станцию, para alimentar a los propios чтобы camiones. как раз загружать газ вот свой Тебя же транспорт. на мусорном заводе заправлять их. Да. Заправил, ушел на линию. И закрыть зацикл... Eso на es. топливо не тратить и экологию. Todas las Супер, instalaciones супер, en las будем так que делать. Будем делать так. todas las instalaciones en las que se maneja residuo fresco Во всех станциях у нас свежие тут отходы, как вы можете видеть. tienen sistemas de extracción y tratamiento de aire Да, есть такие системы, которые работают, очищают воздух. para evitar el olor. Чтобы не было запаха сильного резкого. Понял. Y lo primero que nos encontramos es una cabina de triaje manual primario. Первая у нас ручная сортировка вот в этой кабине, вы можете увидеть. Крупногабаритный. Ahí está el personal retirando el material más voluminoso, que puede ser rechazo. Там находятся люди, которые отделяют крупные материалы, Rechazo se envía al vertedero они уходят на полигон y puede haber también materiales voluminosos pero recuperables. и могут также быть какие-то крупные предметы, но которые можно восстановить и переработать. Esos también los recuperan y los almacenamos. Это тоже мы отделяем и складываем в отдельные. El У вас в Астане material такой тоже. continúa hasta un nivel de clasificación. Дальше у нас идут грохоты, Ahí separamos la materia orgánica para enviarla a otras plantas. и там мы отделяем органическую часть, чтобы направить ее на другие станции. Planta de compostaje o de biometanización. Либо на станцию по компосту получения, либо на биометализацию. El resto del material continúa hasta el final, hasta un abrebolsas automático. Остальной материал у нас продвигается, там у нас находится оборудование для открытия мусорных мешков автоматически Y un separador balístico que prepara el material para el siguiente equipo. и баллистический сепаратор, который дальше производит разделение Vibra материала. ese separador balístico para esparcir bien el material. Он вибрирует и разделяет различные фракции. Ahí mismo hay separación automática del film, Там, de polietileno de да, baja там у densidad. нас автоматическое, значит, оборудование, которое отделяет пленку, Воздушную полиэтилен, сортировку. да, воздушную сортировку. И потом у нас стоит электромагнитный, да, сепаратор, который отделяет уже металл. У нас там El siguiente Она equipo, просто магнитом. el siguiente equipo es el más importante, es el separador óptico. Следующее очень важно у нас оборудование, оптические сепараторы стоят. Es un equipo que realiza un escáner para identificar la densidad del material Там мы делаем сканер и видим различную плотность материала y separa envases de plástico según la densidad. и И разделяем una pregunta. ¿Por qué no пластик pone, por в зависимости от ejemplo, плотности. separador balístico aquí? Она спрашивает. Ahí. O a la entrada, antes de... Antes, porque de este batería. separador balístico Баллистический сепаратор. es No, importante. no, balístico, óptico, perdón. Ah, el óptico, porque al Puedes poner principio- antes a la entrada. No, a la entrada Спрашивает, no, porque можно ли las cosas поставить están оптический cerradas. сепаратор в начале? Он говорит, нет. Она говорит, нет, потому что у нас закрытые мешки, поэтому мы не Да. можем определить, где какой En материал. una velocidad. Lo que no identifica este equipo, el separador óptico, entraría a una cabina de triaje manual secundario. А дальше у нас вторичная кабина тоже для ручной сортировки, потому что там дальше материал пластик, отделяется. пленка, металл, цветной. Para recuperar algún material que haya escapado a los equipos Чтобы какой-то забрать материал, то сырье, которое оборудование не y рассмотрело. también para recuperar ahí manualmente BRIC, tetabris. И чтобы Tetabris вручную es el grupo Tetrapack. internacional, internacional. Tetra Pak. Sí, Tetrapack. Vale, todo el material que han recolectado Весь материал, который отобрали, es llevado a una prensa donde se compacta он идет в пресс, компактирует брикеты, en forma de balas y se almacena en unas zonas habilitadas para ese almacenamiento. и потом отвозится в определенные места, где сохраняется, где он ждет пока его везут. Nosotros clasificamos, separamos y lo almacenamos. То есть мы производим сортировку, прессуем и ¿Y cómo vendéis los reciclables? ¿Vía Fractions. ecoembes? Sistema integrado. lo que prensamos son fracciones o No, materiales. Son materiales, Diferentes son materiales. envases. reciclables. ¿no? Eso es. Sí. Да, ну вторсырье они прессуют también. El rechazo, o sea, todo lo que no hemos recuperado, Ahora vamos. Он говорит, сейчас мы пока про хвосты еще нет, сейчас пока только Vamos a hacer un вторсырье. inciso en cómo pasan esos materiales de
de nuestra parte hacia el siguiente anillo económico que son los recicladores. Да, как мы вот поступают потом вот эти материалы к людям, которые перерабатывают. Esa es la parte importante de la que hablaba. Si era necesaria la separación para obtener esos materiales y si había mercado para esos materiales. Когда вы спросили, нужна ли сортировка предварительная, да, мы говорили, какая цель и есть потом или рынок, чтобы развивать. En el caso de Europa, В случае Европы existe un mercado. есть рынок. Ese mercado lo generan, lo crean los sistemas integrados de gestión. То есть вот эти интегрированные системы именно по обращению с отходами, они как раз и формируют этот рынок. Ese sistema integrado de gestión es una empresa sin ánimo de lucro Это компания, да, которая не имеет прибыли, не получает прибыли. cuya existencia está motivada por una ley, Ecoembes. Ну, он говорит о фонде Ecoembes, да, который регулирует, в общем, работу всей. El sistema integrado de gestión hace cumplir un principio de la legislación europea, Интегральная система по обращению с отходами заставляет нас выполнять определенные директивы Европейского Союза. que es la responsabilidad del productor. Это ответственность производителя За свою упаковку за или товар. упаковку Расширенная ответственность производителя. ¿Quién es el productor? То есть, кто вот производитель у нас? El productor es el que pone los envases en el mercado. Это те компании, которые производят упаковку. Coca-Cola, Coca-Cola, Procter & Gamble, Unilever. El sistema integrado de gestión habla con el productor y le pregunta cuántos envases va a poner en el mercado en el Система año. разговаривает с этим производителем и спрашивает его, сколько ты упаковок будешь производить в год. El sistema integrado de gestión una Должен cantidad. платить вот в этот фонд определенное количество денег. Ну, у нас сейчас такое идет же, вот робот. Да, сейчас мы делаем. Ahí está esa responsabilidad extendida del productor. И то есть здесь мы расширяем ответственность производителя. А эти деньги куда? ¿Y este dinero a dónde va? Ese sistema integrado de gestión Вот это как раз интегральная система по... no tiene ánimo de lucro. не может получать прибыль, да, не может на этом зарабатывать. Entonces tiene que gastar ese dinero И она должна тратить все эти деньги en una serie de objetivos. на определенные цели. Por ejemplo, Например, ayudando a las entidades que tenemos por competencia la gestión de los residuos, que somos los ayuntamientos, помогая, например, вот мэрии, да, какими мы являемся, a mejorar los sistemas de separación. улучшать систему сортировки. Segundo, ¿Dan dinero? sí, Да. Кредит? ¿Crédito o...? no, se generan convenios, Нет, они подписывают agreements. соглашение. Это по расширенной ответственности производителя. Шикарно. En esos Потому convenios, что эти И в деньги этих взяли за эту соглашениях работу. los ayuntamientos y las comunidades autónomas мэрии и автономные общества, ну, в общем, регионы, да, провинции, establecemos, calculamos, estimamos la cantidad примерно обозначаем количество de materiales que vamos a obtener en el материалов, proceso. которые мы получим вот в процессе всего этого. То есть на оборудование дают деньги или на содержание вот этих Entonces, систем? ¿dan dinero para mantenimiento de estos sistemas o para los No. equipos o para Para improvements, ну, улучшение, innovaciones, да? Для инноваций, mejoras, для улучшения. mejoras del rendimiento. улучшения. No es mantenimiento. Да, говорит, это именно не обслуживание, Не текущие затраты, а, нет. скажем, внедрение новых, да, То есть оборудование? Нет, то есть строевой экипаж. Sí, sí, sí. O sea, son proyectos que incluyen la instalación Ну, de то есть equipos. какие-то проекты, которые в том числе включают роботов. Su espíritu es la recuperación de materiales. У них задача переработка, восстановить recycling. вторсырье, да, то есть Сортировать, полезную переработать фракцию. потом. Circular economy, la economía circular. Главное на Все, сортировку. вернуть ее назад Да, в процесс вернуть, экономии. Все, понял. Окей. Ese es su fin, ese es su espíritu, Это ну, цель la такая, razón de su компания, existencia. Понятно. ¿Vale? Хороший Entonces, причина создания. mediante estos convenios, И вот по этим соглашениям, которые подписываются, el sistema integrado de gestión da ese dinero hacia интегральная los система ayuntamientos дает эти деньги мэрии, para mejoras, акимату для улучшения, para programas de educación, для программ, в том числе развития, которые para campañas de educación hacia la ciudadanía. для образовательных программ для жителей, для населения. Вот источник, Fundamentalmente, да? Вот он источник. И фундаментально Мы же para начали еще в comprar 2015 los году materiales разрабатывать. que separamos en los procesos de чтобы clasificación. покупать материалы, которые мы отделили вот в процессе сортировки. Entonces necesita un tercer agente. То есть им нужен какое-то третье лицо, Ese tercer agente son las empresas и recicladoras. это третье лицо компании переработчиков.
вторсырье. Нам биогаз дают? И дам пара биогаз? No, solo materiales. Только для материала. И еще один вопрос. Они сортируют здесь пакеты, тетрабрик, Se hace triaje de tetrabric, bueno, de aluminio, de vidrio. ¿Qué estadísticas presentan para después presentar los números a los fabricantes de envases? ¿Cómo tú puedes, por ejemplo, tú recibes aquí al año, por ejemplo, 3.000 toneladas de tetrabric? ¿Cómo tú declaras este importe a tetrabric? Para comparar. Yo eso lo declaro al sistema integrado de gestión, ¿vale? No a las empresas. El sistema integrado de gestión se encarga de hablar con las empresas, es el joint. Вот он рассказывает этому фонду, этой компании. Los ayuntamientos hablamos con el sistema integrado de gestión. Связывается с этими компаниями. ¿Cómo hacemos esas То есть они estimaciones? лично с ними не связываются. Но это у нас сейчас отрабатывается. Realizamos un programa de caracterización del residuo. Мы делаем, значит, такую программу по характеристике отходов. Necesitamos saber qué hay en el residuo. Потому что нам надо знать, из чего они состоят. Eso no solamente nos sirve para hacer estas estimaciones, sino para saber la eficiencia de nuestros procesos Нам industriales. же надо прежде всего знать эффективность нашей работы, да, и потом для статистики. De tal manera que nosotros conocemos То есть la potencialidad del contenido de la basura. мы знаем потом мощность, да, или скажем, что потенциал отходов, который у нас есть. Con la eficiencia del proceso podemos saber el resultado previsible a obtener. И вот с этой эффективностью, зная ее, мы уже примерно будем рассчитывать результат нашей работы. Eso no solamente nos sirve para el sistema integrado de gestión, buenos días chicos, sino también para vigilar los contratos que tenemos И нам con потом ellos. это необходимо, чтобы контролировать соглашения, договора вот с ними. То есть Si una planta no está recuperando lo que debería estar recuperando, если станция, один завод не восстанавливает, не забирает то, что необходимо, да, количество необходимое, se le penaliza. то мы штрафуем. То есть законодательно устанавливаются нормы выборки. Да? Кого-то не выбрал, наказывают, штраф. Vamos a ver el proceso. Пошли.
es una de las dos plantas de biometanización que tenemos. Одна из двух станций по биометанизации, которые у нас есть. Y recibimos la materia orgánica que ha sido clasificada Сюда en los procesos de clasificación. часть, которая уже отделилась в процессе El objetivo es producir biogás. Цель производства биогаза. El objetivo es aprovechar esa descomposición natural que genera la materia orgánica y que uno de los resultados de esa descomposición es biogás que contiene metano, acelerarla y contenerla en un tiempo industrial. Acelerarla. Наша задача ускорить процесс разложения органики и сделать его промышленным. Cuantos más materiales inertes tenga esa materia orgánica, Почему? Потому что чем больше инертных материалов есть в этой органике, И меньше она будет, медленнее она будет гнить. más afectan negativamente al proceso de И descomposición внизу у тебя накапливается в танке, в метантенке Пустая площадь. жижа просто. y a los equipos. ¿Vale? Vale. Entonces, de eso se encarga esta nave que tenemos aquí. То есть Una vez que для этого tenemos служит вот эта станция, esa materia tratada, и как только мы уже поработали с этой органикой, se envía a la nave de hidratación y deshidratación. мы направляем на эту станцию, где убираем воду. Послушай. Да, суша. ¿Cómo sustituimos la agitación mecánica que tantos problemas ha dado? И как мы заменяем вот это вот механическое движение? Hicimos I+D en esta instalación cuando se construyó y se sustituyó por una agitación neumática. La base del digestor tiene 500 impulsores de gas de alta presión. Они заменили вот эти вот механические вращатели лопасти внутри. Здесь у них внизу 500 отверстий, через которые подается воздух. De tal manera que el biogás que se está produciendo se recircula aparte para ser inyectado a alta presión en una secuencia. Значит, здесь у нас наверху емкость свободная, да, там накапливается биогаз, и мы в том числе этот биогаз используем для того, чтобы его Стравливать закачать назад, вниз, да, То есть стравливать идет назад. бомбирование. Cada pocos minutos se produce esa impulsión. То есть каждые несколько минут производится впрыскивание. Generamos un movimiento rotacional И это позволяет нам создать вот движение y un movimiento vertical. жидкости по горизонтали и одновременно по вертикали. Con eso se evitan y se minimizan las compactaciones del material. И это позволяет нам исключить ущерб механический, да, лопастях, и плюс исключить накопление и цементирование вот этого жидкого осадка, там инертных же много, да. Он цементируется, а в результате он, по сути, действительно, там блок просто образуется. Otra de las innovaciones fue la incorporación de una puerta, que ahí podemos ver, para hacer el vaciado, la limpieza y el mantenimiento. И плюс мы еще предусмотрели вот здесь отдельную дверь, которая позволяет нам в случае необходимости осуществлять выборку вот этого. Cuando se ideó la instalación, la ingeniería nos decía que el mantenimiento y limpieza de los digestores tardaría meses en realizarse. Con esa innovación lo conseguimos hacer en 2 semanas, 3. И обычно вот, в стандартных системах, да, метантенка, где применяются механические лопасти, последующее обслуживание, да, занимает несколько месяцев. Потому что достать вот весь осадок, там, вычистить, вот это нам позволяет сделать в течение 2 лет. И одновременно ускоряет процесс. Она же ядовито заряжена. Pero el lodo debe tener unas características muy negativas. Normalmente Ahora voy a eso. Ya lo Problema. Да, это проблема. Что делать? Que estamos estudiando para resolver en estos momentos. Ese lodo ha perdido parte de sus capacidades fertilizantes.
Значит, вот этот ил, который мы здесь имеем, он уже потерял часть своих свойств, ну, в качестве как удобрения. Sigue teniendo fósforo, sigue teniendo nitrógeno. То есть там по-прежнему остался фосфор, остался азот, pero no tiene carbono, но нет угля. porque se lo hemos dado al biogás. Потому что уголь у нас ушел в газ, метан. Estamos haciendo estudios, ensayos, para ver qué proporción de digesto, que es como llamamos ese lodo, y qué proporción de materia orgánica tenemos que mezclar para poder reactivar esa reacción y obtener un fertilizante de calidad. И поэтому мы здесь провели соответствующие исследования, чтобы определить, найти правильный баланс. Количество вот этого ила, и плюс количество сельскохозяйственных отходов для того, чтобы создать действительно полноценный продукт. Понял. Насчет баланса, пропорции. Да. Las tasas de generación de biogás están en torno a 188 normal metro cúbico por tonelada de materia orgánica tratada. Значит, у нас получается примерно 188 кубических метров с каждой тонны органики. С каждой тонны 188 кубических. Короче, 20% у них, 20% шлак. Eso quiere decir que tendrán 20% de rechazo de inertes. Bien. El rechazo, parte de ese rechazo son materiales que son metales que aprovechamos. Значит, ну вот что касается хвостов, да, во-первых, там в этом содержится в том числе металл. Yes. Уже оттуда идет она такая. Y otra parte del rechazo que va a vertedero es aproximadamente un 20%. Но вот то, что мы затем имеем в конце, и то, что у нас остается уже в качестве просто инертных, да, составляет 20%. Нормально. И Это это туда. уже инертные. Все понятно. Segunda cuestión, el precio. Второй вопрос, цена обед. Hablábamos de los costes en cascada. Потому что мы с вами говорили, что у нас вообще затраты на эксплуатацию, они развиваются вот так каскадом, да, от одного этапа к другому. El material que ha entrado en estos fosos ya viene con un coste. Значит, тот материал, который мы получили, да, вот, то, что называется брутто-отходы, да, имеет свою цену. Que es el coste de haberlo separado de la fracción resto, en la planta de clasificación, que lo hemos visto ahora en la palabra. Perdón, aquí. Claro, el que ya llega aquí ya viene con un coste. Извините, значит, он говорит, в любом случае, вот те отходы, которые уже сюда приходят, органическая часть, да, они уже имеют свою затрату, потому что мы эти отходы уже просортировали, да, и получаем здесь вот органическую фракцию с граммометрией где-то 80 миллиметров. A ese coste hay que sumarle todo el tratamiento aquí. И поэтому к этим затратам, которые у нас уже были на предварительное разделение вторичное и грязное, да, надо добавить уже затраты, связанные непосредственно с предварительным. Con lo cual, el metro cúbico de biogás generado es muy caro. Поэтому, да, кубометр биогаза он очень дорогой. Por eso la pregunta siempre ¿es necesaria una biometanización? Поэтому вопрос всегда будет один и тот. А это La filosofía, la filosofía del ayuntamiento ha sido siempre tratar de compensar el gasto generando el mayor número de ingresos. Поэтому философия нашей мэрии всегда сводилась к одному. Значит, есть определенное количество затрат, и их надо компенсировать. И вот надо найти этот баланс. Resultado del balance de esa ecuación. То есть можно результат... плясать можно от другого тогда, от того, какую мы осилим, грубо говоря, какую, от чего мы можем можно от того тогда начать. Надо с этого начать. Да. No somos los más adecuados para hablar de eso porque el material orgánico es muy mala calidad. Что ни шаг, Que viene de la basura es muy heterogéneo.
Esta planta tiene un pequeño centro de clasificación Здесь также есть маленький центр сортировки, en el que trata la fracción resto в которой мы работаем с фракцией хвосты, obtiene materiales, buenos получаем días, материал на выходе, que se venden a los recicladores en el mismo esquema, также мы продаем, да, переработчикам вторсырья по такой же схеме. obtiene una materia orgánica que antes del año 2011 se compostaba parte al aire libre. Получаем органическую часть, которая у нас вот здесь обрабатывается. До 2011 года была на открытой площадке, где получаем компост. Pero que por evolución y por hacer caso o escuchar a los vecinos por las quejas de olores se eliminó en el año 2011. В 2011 году забрали, потому что мы говорили из-за запаха специфического. De esta manera, la materia orgánica que se está produciendo se está enviando diariamente a las plantas de biometanización. Таким образом, органика, которая здесь производится ежедневно, направляется на станции биометанизации. Veremos probablemente algún camión que transporta esa materia orgánica. Bien, con los rechazos que ellos obtienen, más los rechazos de los otros procesos de clasificación, Здесь, конечно, получается больше у нас хвостов, чем в других станциях сортировки. entran en la incineradora. Они поступают на мусоропровод. Vamos a subir a la sala de control de la incineradora y vamos a ver el material que hay en los fosos. Пойдем сейчас поднимемся в зал контроля и там посмотрим материал, который заходит к нам. Son materiales que tienen muy difícil salida en el mercado de los recicladores. Скажем, материалы, которые очень сложно продать на рынке вторсырья. ¿Qué le ocurre al residuo? Bien. А что происходит? Tenemos tres líneas de combustión. У нас есть 3 линии комбустион de сжигания. Como he explicado esta mañana, usamos, Объяснял уже утром. la tecnología usada es de lecho fluidizado. Как я уже говорил, технология сжигания – это кипящая смерть. ¿Qué es lo que hay básicamente en cada horno? Hay una sílice, una arena, Что у нас находится в каждой печи? Есть песок, que se calienta hasta una temperatura de régimen. который нагревается до определенной температуры. En ese primer calentamiento usamos un combustible tradicional, gasóleo. Вот там мы используем газойл в этом периоде. Una vez que se alcanza esa temperatura de régimen, Когда мы достигаем нужной температуры, se corta la alimentación de ese combustible tradicional y se empieza a aportar el residuo. значит, прекращаем, да, подачу Да. газойла. Отключаем, потом достигли нужных параметров температуры, прекращаем подачу топлива. И дальнейшее поддержание температуры идет за счет собственной температуры сжигания. El poder calorífico del RDF que tenemos en el foso, de lo que alimenta la incineración, Теплотворная способность РДФ, здесь у нас РДФ, это хвосты. Вот, который у нас представлен. es próximo a un carbón de mala calidad. Очень близко по своим характеристикам к углю, низкокачественному, ну, типа нашего бура. De esta manera es el residuo el que alimenta el proceso de combustión. Таким образом, именно сами отходы, и они поддерживают процесс горения. Son los hornos, esa arena, se le inyecta aire en la base para que se produzca un efecto de borboteo, una circulación. Почему кипящий слой? У нас внизу, да, в подиуме лежит песок, слой песка. Затем мы туда подаем кислород, да, создаем барботаж. Да, песок у нас начинает кипеть, как вода. De esta manera el residuo es atacado en ese Таким образом, borboteo. это нам позволяет, что называется, агрессивно воздействовать на мусор практически со всех сторон. Por millones de puntos incandescentes. То есть не так, как раньше, при обычном сжигании у вас есть даже недожог. Там, материал не там такое прогорает. создается как бы как веерное такое. Вихрь, да. Вихревой поток. Вихревой поток. Да, и все Оно это- горит в вихревом потоке постоянно. Да, ну я видел такие технологии. El resultado es que el residuo se reduce en volumen en un 90%. То есть мы уменьшаем объем мусора примерно на 90%. ¿Qué obtenemos? Что это Obtenemos gases a производит? unos 600-650 grados de temperatura, Получаем в результате 650, получаем температуру до газа, отходящего 650 градусов.
que por normativa y por experiencia se someten durante al menos 3 segundos a una temperatura en una cámara de postcombustión de no menos de 850 grados. Se eleva esa temperatura. После чего этот газ отводящий, да, мы направляем в камеру до сжигания, да, где он находится в течение 3 секунд и где температуру мы поднимаем до 850 градусов. El objetivo de esa elevación de temperatura es evitar la producción de dioxinas y furanos. И этот процесс направлен на то, чтобы избежать возникновения фуранов и диоксинов. 850 достаточно? Es suficiente 850 o debe ser más. La normativa nos dice que debemos de mantener esos gases que pueden tener esas dioxinas y furanos, no que las tengan, sino que pueden tenerlas, para evitar que los procesos químicos que se producen en esas combustiones incompletas de los productos que tienen cloro, se formen esas cadenas carboncloradas. ¿Vale? Дело в том, что мы это не сами определяем, существует нормативный акт, который нам устанавливает именно эти нормативы. В соответствии с ним, да, в отходах могут содержаться диоксины и фураны. Не обязательно, что они там есть, но они могут быть. Поэтому мы вынуждены. Если содержим в течение 3 секунд, мы разрываем цепочку. А газы дожигают чем? ¿Y cómo se aumenta la temperatura? En esa cámara de postcombustión, lo que se hace es aportar aire. Aire. Значит, за счет подачи воздуха, кислорода, мы повышаем температуру. То есть, по сути дела, газ поступает со своей температурой и плюс впрыскиваем кислород. Y una vez que sale el gas, sale con muy alta temperatura y sale con parte de la arena, cenizas volantes, etc. A partir de ese momento el gas se somete a unos procesos de depuración, ¿vale? Y se envía a un boiler. Значит, кроме того, вот отводящие газы, они же содержат частицы песка, частицы золы, поэтому мы вот этот вот весь газ направляем в бойлер. Producimos vapor, que llevamos a una turbina. В результате нагреваем воду, производим пар, затем пар направляем на турбину, производим электроэнергию. Easy. И вот он весь цикл. Кругом деньги. Los procesos de depuración que son muy importantes pasan por ciclones. Значит, вот затем еще один момент, вообще сам процесс очистки, конечно, дорогостоящий, пропускаем через циклон, filtros de mangas, потом рукавные фильтры, inyección de carbón activo para atrapar las posibles dioxinas y furanos que se hayan formado. И плюс добавляем еще активный уголь для того, чтобы, если диоксины и фураны все-таки сохранились, для того, чтобы... Y reducción catalítica para evitar la producción de óxidos de nitrógeno. И затем у нас еще каталитические здесь есть... Да, вот я хотел спросить. Это для того, чтобы удалить... Катализаторы. Азотные... Да. Чтобы инициировали алюминием. Es un catalizador de ванадий. Нет, там... У Хитачи у них очень дорогой. Ванадиевые стоят. Ну, некоторые известны. Если у них будет... Ну, красиво. Я говорю, если у них... El resultado es un vapor de unos 300 grados. Посмотрите, я знаю, что las chimeneas, lo vamos a ver ahora. по цене. Y cuyos niveles de emisión están por debajo del límite mínimo legal establecido por la normativa española y europea. Ну, в результате мы здесь имеем на выходе газ температуры почти 300 градусов. Практически мы посмотрим эту отводящую трубу. И по тем данным, которые у нас есть, выбросы ниже нормативных, ниже ПДК. То есть у вас выбросы какой? Porque nos da un margen de seguridad. То есть в любом случае мы перекрываем вот допустимые ПДК, и поэтому мы совершенно спокойны. Тепло не снимают с выходящего газа? Aquí no se aprovecha el calor, porque dices que tienes 300 grados. En este caso no, porque ya hemos hecho tal aprovechamiento energético de ese calor que
Es más caro aprovecharlo que... Y una pregunta, ¿no se utiliza aquí agua caliente, no se produce para suministrar? No, la propia parte de la electricidad, un tercio de la electricidad que produce la planta se consume. Las luces que veis... En nuestra zona sí se utiliza también agua caliente para suministrar residencias por но у нас такой проблемы нет. Ну 30 градусов жалко просто. Да, пожалуйста, в Копенгаге, да, я знаю, да, они Делают, да? Aquí tenemos este pequeñito edificio que hay aquí abajo. Se encarga de aprovechar los metales inquemados. Unas 7.000 toneladas al año. Y debajo de los ciclones veréis los sacos que recogen las cenizas volantes, que van a un vertedero. Unas 9.000 al año. Este edificio que hay aquí, con estos tubos, es el catalizador para los óxidos de nitrógeno. Сколько в год остается? Unas, no, 11.000, nada. Sí, seguimos. 300, объем завода 300 тысяч. Мощность завода 300 Esta es la estación que exporta la energía. Первая, третья часть полигона. Esas pequeñas casetas que están en la parte de arriba son las estaciones de regulación y medida de la desgasificación. Вот смотри, у нас простым, если у нас так, тебе не надо сидеть наблюдать, чтобы наши, я знаю, я говорю, гранит нет, чуть-чуть больше, просто. А когда в их режиме, даже Китайцы, вот потом... Теперь его куда? La labor de los operadores de las grúas es muy importante porque tienen no solamente que homogeneizar el material, sino evitar también que se produzcan apelmazamientos para no bloquear los alimentadores. Según está concebida esta planta, necesitan los operadores. Ну, на этой станции обязательно операторы должны присутствовать. Si podría ser sin operadores, el coste comparado con Ну, стоимость, если мы сравниваем тоже. la labor del operador en este caso es clave. Es muy В importante. этом случае, говорит, роль оператора важна очень. Я говорю, мы как надо операторов, чтобы наших научить, вот, когда что подбросить, куда, как что помешать, это же тяжелый труд. Если человек никогда не делал, как он научится? Claro, ellos son trabajadores especializados. Они специализированные работники, у них есть диплом даже. Я мы все время, когда разговаривали с турбосером, мы говорили о том, что возможно участие, и даже если вы не выступаете в качестве инвестора, но выступаете в качестве там, поставщика или дизайнера, необходим ваш последующий контракт, скажем, на 3 на 5 лет. Hacer una zona de extracción cerrada y atrapar todo ese aire y conducirlo precisamente a los hornos. Una vez que lo metes en los hornos se quema, destruyes el olor. Con lo cual cierras el ciclo. Возможный вариант нам для того, чтобы понизить вот в зоне разгрузки и здесь тоже, да, загрязненность воздуха с запахом. Вот у нас здесь разводка идет, аспирация, да, и мы этот же воздух затем закачиваем. Хорошо, а температуру воздуха даете или любую качаете? Y la temperatura del aire tiene alguna importancia o es de atmosférico? Нет, атмосферный воздух. Все понятно, что здесь еще? Все.